Так, це дуже так. цікавий кейс і пухлини в одній залозі по в Шовні дуже неприємно, дуже високо в кордоні верхніх квадрантів. Їх було дві. Дві маленькі, але дві злоякісні пухлини. І ось результат вже через два місяці після yeah. операції. Операція була зроблена мною з Зараз з'явиться в кадрі ще в нас пластичний хірург, доктор Панченка. Була онкологічна. Частину операції і потім пластична з установкою імплантів одночасно. Маріна отримала у нас всю хіміотерапію в медцентрішому. Із онкологічного частини операції спочатку ми зробили лімфатичні вузли. Взяли з вартові, вони без метастазів. Це гуд, потім зроблена підшкірна мастектомія. Є зайві дефекти, про них зараз розкаже доктор Панченко, як ми з ними будемо боротися. Я би не назвав це дефектами. Це, скажімо так, прогнозовані, плановані такі етапи операції, які коригуються. Що ми зараз бачимо? Ми бачимо, що у нас є доступ, це через який ми забирали залозу. Зараз він має такий. Яскравий колір, який з руками, в принципі, з найближчим часом, він посвітліший і все буде в нього добре. Єдине, що, чому його видно? Тому що є диспозиція імпланту. Воно трошки вище, аніж сама ця складка. Це потім буде субмамарною складкою. Тобто, тобто імплант з там, місяців 3-4 і він трошки опуститься і буде. Нормально воно ховатися в субмамарну складочку. Ще у нас що є? Є частково, якщо так придивитися, можна побачити асиметрію і деякі десь ямки, десь бугарочки. Це теж абсолютно нормальна історія. Чому? Тому що ми повністю підшкірно забрали залозу. Повністю рівномірно руками забрати неможливо. Тому ми ще наблюдаємо десь через півроку. Будемо дивитись, як воно буде виглядати. Якщо буде в цьому потреба, ми зробимо ліпофілінг. Ми беремо жир з передньої черевної стінки чи з колін. Ну і в принципі, де зайві є. Будемо вводити в ці маленькі ділянки, які нас не влаштовують. Тобто вирівнювати. І потім воно буде виглядати набагато краще, аніж зараз. Але зона декольте, треба підшіхнути, все зроблено дуже гарно. Молодая девчина после такой, такой операции выдавали даты. вот так. Как вы узнали про свой диагноз? Я ущупала у себя с левой стороны шарик такой. Подождала месяц, месяц прошел, опять щупаю, пробую, ничего не... Ну, я обратилась в первую мамологию сначала. Прошла УЗИ, все это. Как взяли пункцию, Взяли все анализы, все это самое и подтвердилось, что рак молочной железы. Когда мне врач сказал, что у вас онкология, сначала страх, недоразумение какое-то непонятное, что что делать, что дальше. Побоялась сначала за детей, что будет с детьми, если у меня там, ну я еще не знала какая стадия. Просто сначала сказали, а потом сказали, что вторая. Первые вопросы: что с детьми, что будет дальше, где взять много денег на лечение потом. Як ви вирішили звернутися саме до нашого медичного центру? Доктор мені там поситував три варіанти, вибирайте самі. Ну, кажуть, ну, я б вам поситував клініку Решу. Чого розпочалося ваше лікування? Хіміотерапія, обстеження, консультації. Я приїхала сюда, в Решон, к Чернецкому. Мы пообщались. На вечер он мне назначил с Дарьей Александровной по химиотерапии. И сразу меня направили на анализы, на мутацию сдать. И тем временем пока, чтобы не терять времени, что для меня было самое главное, я как-то так четко все хотела распланировать, чтобы было все по графику, чтобы быстро-быстро все это сделать. Пока я сдавала анализы, пока они готовились, мы сразу определились с операцией по поводу удаления яичников. Как Вы принесли химиотерапию, что помогало Вам тормозить? Пункцию, когда взяли. Он мне сказал, что у Вас 99% на выздоровление. Еще и пряник мне подарил. Воспряла духом, в принципе, как бы я и не, ну, я так настроила, я даже не плакала, когда узнала свой диагноз, я даже не всплакнула. Я себя так настроила, четенько, что я все это пройду, все будет хорошо, потому что ну, по-другому быть не может. Химиотерапию я проходила довольно-таки вообще замечательно. Сначала Дарья Александровна мне говорит, ты боишься? Я говорю, да нет, как-то не боюсь. Даже кофе пила во время, пока меня капали даже. Она говорит, можно кофе попить? Я говорю, можно? Да, можно. Я говорю, так что в палате был телевизор, все было, медсестры замечательные, как бы, ну, все время общались, все было хорошо. Ну, и доктора меня поддерживали, я 24 на 7 была на связи со всеми. По любому вопросу, как бы, ну, это очень даже, ну, помогает, что не было вот этой вот куча людей. Ты пришел, спокойно на ту же химию откапался. Нету этого коридора людей. Не так, как в обычных вот поликлиниках, там, где скопление бабушек, дедушек, которые рассказывают, как все плохо, как все умирают или еще что-то. Ну, тут этого не было, мне это довольно-таки помогло. На работе меня все поддерживали, все знали. Я ни от кого не скрывала диагноз, вообще ни от кого. Абсолютно, как-то я так настроилась. Я не бросила спорт, я занималась спортом, я ходила в тренажерный зал, но сказали чуть-чуть выбрать что-нибудь другое, я пошла на пилатес. Образ жизни, даже мне врач сказал чернецкий, образ жизни свой вообще не меняешь. Ни дня не пропустила на работе, я все время работала. Я только пропустила неделю, когда удаляли яичники, ну, Реабилитация и все, так все время каждый, даже химию в субботу откапалась, понедельник на работу все нормально, все как бы и родители поддерживал, ну папа поддерживал и сестра, ну мы не делали акцент на том, что вот у меня какая-то страшная болезнь или еще что-то, ну я говорю, у меня ничего не поменялось, ничего. Я бы почувствовал из-за. 10 из 10, если можно так сказать. Все хорошо, меня ничего не беспокоит. Я говорю, у меня начали расти волосы, у меня начали расти ресницы, ногти. Как бы, ну, замечательно все. Слава Богу, реабилитация проходит хорошо. Что изменилось в вашем уставлении до жизни, после Ну, я считаю, что нужно жить здесь и сейчас, ничего не откладывать. Вообще ничего не откладывать. Я бывала такое, купишь там сарафанчик или платится сейчас еще пару килограмм сбросу, сброшу и потом одену. Сейчас нет. И если я сейчас вижу в интернете какую-то шмоточку, я думаю, нет, я хочу ее. Оценить то, что есть сейчас, потому что завтра может быть не, ну, завтра может не быть. Что бы вы хотели сказать женщинам, какие только стыкаются с противниками? Не бояться, в первую очередь. Вовремя обращаться к врачу. Не бояться обращаться к врачу. Потому что ну, чем позже, тем Естественно, хуже будет. Я как бы тоже сначала думала, да, нет, потяну время, а потом думаю, нет, тянуть не нужно. Все надо делать вовремя и не переживать. Как бы потребно было выписать Цвещак, одним словом. Я как было слово? Путь такой, который мне нужно было пройти. Раз мне Боженька, как говорится, дал это, значит он знал, что я с этим справлюсь. Я с этим справилась. Я даже себе татуировочку набила. Вот. Жизнь осалоевшей после выпробования. Что вы почувствовали, когда впервые почули, что все позади? Это было на мой день рождения. Это 6 сентября я пришла на осмотр. И я сижу с доктором, общаюсь, с Дарьей Александровной, с Чернецким. Я говорю, когда я услышу диагноз, или как это назвать правильно даже, что я здорова, и мы ждали анализ, гистологию. И как раз звоночек был, и Дарья Александровна с Чернецким подходят и говорят, у вас вообще все там настолько все чисто, все убито, все это самое. Я говорю, ну, слова, и она же говорит, вы здоровы. Я говорю, это лучший подарок на День рождения. Она говорит, у вас сегодня День рождения, я говорю, да. Это поздравляю.